В Брянске за прошедшие сутки произошло 2 дорожно-транспортных происшествия. В обоих случаях пострадали несовершеннолетние. В районе 2 часов дня по улице Крахмалева 31-летний водитель наехал на подростка. Пострадавший переходил дорогу в неположенном месте. В результате ДТП несовершеннолетний получил ушиб правой ноги. Я ехал со стороны аэропарка по улице Советской. Из-за машин не увидел пешехода. Пешеход переходил улицу в установленном месте. Собственно, совершил наезд на него. Тиранул, машину остановил. Также участники дорожного движения остановились, предложили отвезти его в травмпункт. Я согласился, отвез. В отношении пострадавшего завели административное дело. Водитель привлечен к административной ответственности. Подобный случай произошел на улице Литейной Бежецкого района. 22-летний водитель автомобиля Honda Civic наехал на 14-летнюю девочку-пешехода. Ехал со стороны улицы 22-го съезда в сторону улицы Ульянова. Проезжал, неожиданно на дорогу выбежал табор цыган. 4 или несколько человек, группа отбежала в сторону, и я начал предпринимать действия, начал тормозить и уходить в левую сторону. В итоге одна остановилась и одну ударил. Пострадавшая ушибла левую стопу. В отношении водителя было составлено административное дело. Стекла автомобиля оказались затонированы. Также у него обнаружились 4 неоплаченных штрафа в срок.